Легендарная гора. Идем скорее! Ой! Тут так красиво. Я никогда раньше не видела такого красивого цветка. Ну, этот цветок... Что случилось? Этот цветок кажется знаком мне. Точно! Он растет в лесах, где живут гоблины. Гоблины? Гоблины скаридные, жестокие, эгоистичные и лживые. Какие ужасные существа. Их ничего не волнует. У них свои привычки. И если они захватят нас в плен, нас ждет ужасное будущее. И они живут в таком прекрасном месте. Невероятно. Не волнуйся, я смогу защитить тебя от злых гоблинов. Это совершенно точно. Джоли! Белоснежка, на помощь! Джоли, что происходит? Джоли! О, господи, гоблины! Гоблины? Вместе, вместе, шагом, шагом, шагом. Нам конец. Нас захватили гоблины. Нет никакой надежды. Все пропало. Шагом, шагом. Где мы? Не знаю. Я прошу вас приветствовать принца Габая. Габай? Да, несомненно, ты красивая. Вот тебе комната. Вот тебе покушать. Ешь, что хочешь, не стесняйся. Правда? Здесь драгоценности. Можешь посмотреть, померить. Можешь взять что-нибудь себе на память. Спасибо, принц Габай. А ты говорил, что гоблины скаридные и злые. Ну, я так думал. Вам не сложно представиться, а то мы не знакомы. Я принцесса Белоснежка, но зовите меня просто Белоснежка. Просто Джоли. Белоснежка, отличное имя. Глаза зеленые, красивые. Землянично-красные губы. Отличная, может выйти свадьба. Отличная будет. Много гостей и все такое, понимаешь? Свадьба? Какая свадьба? Когда? Ты что, не поняла? Наш с тобой, Белоснежка, свадьба. Что? Да, церемония состоится завтра, перед завтраком, поэтому хорошо отдохни. Минуточку, но у меня нет никаких планов по поводу женитьбы. То есть? Да, она права, Белоснежка не собирается выходить за вас замуж. Это смешно. Так, все, не пререкаться. Она будет моей женой, я так хочу, так и будет. Но я... Послушайте, я... Солдаты! Моя будущая жена нуждается в отдыхе. Отведите ее в ее комнату. И охраняйте там. Подождите, подождите, послушайте меня. Белоснежка!
Джолли! Выбросьте его вон из дворца. Он слишком много кричит. Эй, вы! Освободите Белоснежку! Это беспредел! Пропустите меня! Отпустите Белоснежку сейчас же! Ты слишком много шумишь. Я не сойду с этого места, пока вы не приведете Белоснежку назад. Пусть даже буду год стоять, если понадобится. Но ты я не хочешь действительно спасти ее? Тогда иди на гору. Там выращивают экзотические фрукты, очень вкусные. Принеси мне их, и я освобожу Белоснежку. Иди на гору. Фрукты? Да, и вернись, пожалуйста, перед закатом к ужину. И ты даешь свое слово? Конечно, я всегда сдерживаю обещания. Я освобожу Белоснежку. Хорошо, я поверю тебе. Не волнуйся, Белоснежка, я освобожу тебя. Ничего с тобой не произойдет. Я быстро туда и обратно. Я принесу эти фрукты. Мемоль. Принц Габай, подобные поступки не в вашем характере. Заткнись. Это моя страна. Что хочу, то и делаю. Освободи дорогу. Принц Габай. Я не понимаю, я иду, а гора все отдаляется. В чем дело? Он должен забраться на эту гору? Да, но он никогда не сделает этого. Он не сможет. Эту гору называют Тень-гора. Невозможно забраться туда. Нужно знать одну хитрость. Что? И ты знал это и отправил его? Конечно, поэтому я и отправил его. Джоли, ну почему ты так поступил? Я держу пари, что ты даже не чувствуешь раскаяния. Конечно, потому что мы поженимся, и я буду самым счастливым принцем в мире, я так думаю. Не бывать этому. Что? У меня тоже есть чувства, и ты сделаешь меня несчастной. Ай! Фу, ужасный женский феминизм. Не говори мне ничего, это меня расстраивает. Джоли! Ой! Я больше не могу. Белоснежка, что мне делать? Ну что же мне делать? Босс, лесник, ромашка, смак, кэп, золотце. Гоблин, ты здесь, чтобы не дать мне дойти до горы, так? Нет, ты ошибаешься. Спасибо. Следуй за мной. Эй, подожди минутку. Это легендарная гора. А это? Это обман зрения. Что? Проклятый принц, он хотел обмануть меня! Мы должны пойти по этой дорожке, иначе мы не успеем вернуться вовремя. Почему ты помогаешь мне, хотелось бы знать? Я хочу, чтобы ты спас Белоснежку. Так будет лучше для принца. И я не понимаю. Принц очень одинок, но у него золотое сердце. С трудом верится.
Я не знаю, почему про нас, гоблинов, идет ужасная слава. Наш принц несчастен. Он ищет кого-то, кто бы любил его и принял таким, как он есть. Он был восхищен красотой Белоснежки. Давай поспешим. Солнце клонится к закату. Хорошо. Мне кажется, что ты влюблена в принца. Спасибо. Белоснежка, я обещаю тебе, я спасу тебя. Что? Джоли нашел дорогу в волшебный сад на горе? Но это еще не все. Я задам ему еще задачку. Бедный глупый гном, я ему покажу. И этот гном узнает, кто главный в моем королевстве. Я покажу ему, кто сильнее. Вот они. Ой. Ой. Я так боюсь грозу. Я ее ненавижу. Наш герой испугался грозы. Джоли. Мне страшно. Белоснежка, не волнуйся, я спасу тебя от всех напастей. Я буду защищать тебя всегда. Нет, я сделаю это. Я не боюсь ни грома, ни грозы, ни дождя. Нет, не могу поверить. Ужасно. Откуда у него взялась такая сила? Он не боится грозы.
Белоснежка, я спасу тебя. Джули, возвращайся скорее до заката солнца. Я умоляю тебя. Садись, солнце, садись скорее. Хоть бы у него получилось. Джули. Ну все, солнце практически село. Все готово к свадебной церемонии, Ваше Величество. Подождите! Джули! Белоснежка! Белоснежка! Джули! У меня получилось! Прости меня, Белоснежка, я чуть не опоздал. Принц, вот вам ваш экзотический апельсин или киви, как там его? Значит, ты думаешь, что ты успел? Я сделал это для Белоснежки, я забочусь о ней. Для нее я готов сделать намного больше. Ну что же. Ей очень повезло, что у нее такой заботливый друг. И это ты, Джоли. Ну, зачем ты так говоришь? У нас всех есть кто-то, кто заботится о нас и хочет нашего счастья. А почему ты покраснела? В чем дело? Вы покраснели еще больше. Да, о чем ты говоришь? И нечего ржать, шевелитесь. Ваше Величество. Я действительно не знаю, как благодарить тебя за все, что ты сделал для меня. Я многое приобрел, набрался опыта, но теперь я чувствую, как сильно устал. Гоблины не такие уж плохие. Да. А ты думаешь, что Мэмэли и принц будут счастливы вместе? Конечно. В следующий раз мы встретимся, как добрые старые друзья. Будем надеяться? Джоли. Он заснул. В королевстве гоблинов Джоли нашел солнечную надежду для своего волшебного амулета, которая ходит все время под руку с любовью. Принц нашел свою любовь, а Белоснежка и Джоли отправились дальше.